И мы здесь собрались, чтобы продемонстрировать то положение вещей, в котором оказались больные люди. Как они могут реализовывать свое право на жизнь. И в случае, если нет возможности лечиться, то они как минимум претендуют на землю. Впервые в Украине будет заблокирована земля для людей, живущих с ВИД-СПИДом, чтобы они как минимум имели возможность достойно умереть и идти жизнь, если Министерство здравоохранения не способно их обеспечить лечением проблему сейчас точно характеризует глава всеукраинской сети людей, живущих с ВИЦ-СПИДом, Владимир Живтя. Сегодня мы собрались здесь для того, чтобы констатировать, в Украине 30 тысяч ВИЧ-позитивных людей находятся в смертельной опасности. Через три недели препараты, которые входят в основные схемы лечения, ламивудин, Ламигутин, Седовудин и Фаверенс заканчиваются для 30 тысяч позитивных людей по всей территории нашей страны. Сегодняшняя ситуация не возникла сама по себе, она тянется с прошлого года. В прошлом году Министерство здравоохранения провело тендеры на закупку антиретровирусных препаратов и оплатило одной из компаний компании Vector Farm более сумму более 52 миллионов наших с вами денег на поставку антиретровирусных препаратов. Компания посредник Vector Farm получила эти деньги в декабре прошлого года. Все сто процентов денег, всю сумму полностью. Сегодня конец мая. Компания не поставила ни одной упаковки препаратов. Более того, эта компания подала в суд на Министерство здравоохранения с целью получить еще 10 миллионов наших с вами денег, увеличить свою прибыль. Более того, эта компания сменила юридическое название и владельца. И сегодня угроза невыполнения этого контракта велика как никогда. Всеукраинская сеть людей, живущих с ВИЧ, обращалась к правительству, Премьер-министр. Но наши ответы пока остались без ответа. Всеукраинская сеть людей живущих СВИЧ представляет и объединяет людей, живущих СВИЧ по всей территории Украины. Мы не только говорим, мы и делаем. Так в начале этого года мы обеспечили 66 тысяч ВИЧ-позитивных людей антиретровирусным лечением за деньги Глобального фонда. Мы закрыли тот гэп, который не смогло обеспечить государство. Люди продолжают лечиться. Мы сегодня видим, что Министерство здравоохранения Украины не может решить эту проблему, так как эта проблема вышла из юридической плоскости. Мы сегодня обращаемся к премьер-министру нашей страны, Арсению Петровичу Яценюку, вмешаться в лично в процесс выполнение этого контракта и заставить компанию посредник поставить все препараты в полном объеме. Мы знаем точно, что препараты компания-производитель произвела в полном объеме для ВИЧ-позитивных украинцев. Они произведены еще в январе этого года. Мы знаем точно, что компания-посредник не оплатила ни копейки средств, хотя получила стопроцентную предоплату. Мы обращаемся к премьер-министру привлечь правоохранительные органы для разрешения этой ситуации. У меня, Владимира Жевтяка, как у председателя всеукраинской сети людей, живущих в СВИЧ, есть рецепт, как решить эту ситуацию. Но мы не можем ее решить сами без участия правительства нашей страны. Мы обращаемся к правительству, протянуть руку помощи ВИЧ позитивным гражданам нашей страны, для того, чтобы 30 тысяч ВИЧ позитивных людей смогли выжить, чтобы не нужно было умирать. Спасибо. Свою оценку происходящих событий, почему люди останутся без лекарств, выскажет также глава Центра противодействия коррупции. Виталий Шабунин, который следит за этой ситуацией, знает достоверно, что происходит в стенах Министерства здравоохранения и какие причины могли повлиять на подобные последствия. Эм. Это просто, тупа, а тому эффективная коррупционная схема. Компания «Прокладка», которая не производит леки, получила 52 миллиона гривен пів року тому. Официально Маючи дозвіл поставити ліки через півроку. Коли Арсеній Яценюк підписував цю постанову, яка давала такі небачені до цього права фармацевтичній тендерній мафії. Ми тут, на цьому місці, говорили, що цього не можна робити. Це скінчиться тим, що гроші будуть прокручуватися на рахунках компанії, а ліки не будуть поставлені. Тоді. З цієї будівлі нас запевнили, все буде по-іншому. Ми тут через півроку. Сталося так, як ми попереджали. Це не могло бути випадково. Не можна давати компанії прокладці 52 мільйони, дозволяючи їй в договорі поставити ліки через півроку. Це неприпустимо. І відповідальність за ситуацію, яка склалася. Несять в першу чергу люди, які підписали до постанову. Ми точно знаємо, і тут ви привіно 100%, що компанія виробник ліків не отримала грошей, що компанія прокладка Вектор Фарма, яка отримала ці гроші, наші з вами гроші, лишила їх собі. Судові позови, які зараз вектор Фарма пред'являє Міністерству охорони здоров'я, ніщо інше як спосіб. Взагалі і не купляти ліки, і не віддавати гроші. Юридична казуїстика і Українська судова система дозволяє їм затягти ці судові тяжби на роки. В ситуації з цієї ситуації є лише два виходи. Або прем'єр-міністр, який підписав ту постанову, і президент України, який відповідає за міністра охорони здоров'я, бо це була його кандидатура. Врешті-решт включать свої повноваження і змусять цю компанію заплатити наші з вами гроші. Якщо вони не спроможні на це, нехай публічно вийдуть і скажуть: ми готові оплатити кошти виробнику, а потім розбираються самі де ці кошти взяти. Слава Богу, Бог нормальні бізнеси, гроші знайдуться. Завершуючи, в цьому нема випадковості, в цьому немає непрофесіоналізму. Про цю ситуацію ми попереджали півроку тому. Всіх прем'єра, президента і особисто міністра охорони здоров'я. Чи винний він в тому, що є зараз? Винний в тому, що це не зупинив значі про цю проблему. Винний в тому, що не піднімався питання кожного разу на кожному кабінеті міністрів. Чи може він зараз це вирішити? Він не може. Це рівень або президента, або прем'єра. Дякую. Ви услышали причини. которые довели до того, что люди останутся без лечения. Три больших организации обращаются сегодня официально к премьер-министру Украины с требованием до 10 числа июня месяца этого года обеспечить всех людей антиретровирусной терапией. И в случае, если хоть один человек прирет свое лечение, мы будем настаивать на том, чтобы каждый чиновник, который давал обещание, что эти люди не прирут лечение, покинул свой пост и пристал перед судом за нарушение прав человека. Порочная, политика, порочная привычка политиков давать обещания и тотально их не выполнять уже становится частью культуры нашего политиканства. И в конце концов этому надо положить край. Каждый министр, либо замминистр, который дал ложные обещания, если они не будут выполнены до 10 числа, должны, должны покинуть свой пост. Второе. Ни один человек из всех тех тысяч, которые здесь озвучены, не должны ни на один день прекратить свое лечение. Это право их на жизнь. И никто не уполномочен в этой стране этого права их лишать. И для того, чтобы было показательно и визуально понятно для кабинета министров, в какое положение не всех нас поставили, мы сейчас два этих креста в объем чуть выше в хом, которым всегда красочно характеризует красоту города Киева, и забронируем место для кладбища в самом элитном месте, напротив кабинета министров, чтобы из их окон, когда у них проходит заседание, было понятно, у них на столе стоит хорошая минеральная вода, хорошее обслуживание, горит свет, у них все хорошо. На улице люди себе бронируют место для смерти. Мы находимся в положении земли и возможности выжить все меньше и меньше с каждым днем. И мы надеемся, что сегодня кабинет министров отреагирует не заявлением, что у нас все будет хорошо, а мы придем к больным людям и у них в тумбочке будут таблетки. Это самый простой признак того, что они действительно способны решать подобные проблемы. В случае, если не решат эту проблему, по сути, эпидемия СПИДа будет иметь взрыв в Украине. К сожалению, такая перспектива никого не устраивает. И в данном случае здесь есть представитель Кабинета Министров. Он к нам подходил, и мы готовы ему передать свое письмо. И пока если он будет доходить, мы забронируем для этого кладбища территорию самой дорогой земли в Украине.